Российские войска вдарили авиационной бомбой по Костянтинівці. Вот так выглядит эпицентр вибуху. Бомба впала біля рынку, пошкоджені торгівельні торговые павильоны. Попередньо жертв немає. А Я с автобуса шла и все. пришла уже в руины. Да слава богу, туда попала горела. Читовая света нет, ничего нет, разбита. А вы тут были, когда пролетело? Да, да, да. Расскажите, что осталось. Да я не знаю, это такой выстрел сильный был. Это, и потом камни полетели, и оттуда столб такого коричневого дыма. Угу. А вы торгуете и... тут на рынке, да? Да, да. Сколько... Я же ушел оттуда, я вот там стоял, теперь в укры... а, подальше. Вам не страшно сюда ходить еще дня. Вы знаете, мне уже почти 80 лет. Что угу. уже бояться? Ну что бояться? Я и уезжать никуда не собираюсь. И не, не, не собираюсь бояться. Я живу на, э, этом, на позитиве. Что будет, то будет. Я этого не изменю. От меня это не зависит. Так что, ну, Нет, значит, позже. судьба или не судьба. Вот подавится воронка. И вот пожарные борются с ногами.